Все опостылило, обрыдло, вчера ел банками повидло, сегодня трюфель сунул в рот и лепишь галочку в блокнот. С последней птичкой блокнота садишься вежливо в углу стола, где чествуют кого-то, и ты придешься к столу. У угощений есть название, но нет эффекта узнавания, и беден вкус, и незнаком у блюда с русским языком. На все вчерашние загадки внизу за скобками отгадки, и тем, и чем яснее и поздней, они преснее и посней. Включишь бывалый фильм, и сразу, что дальше, знаешь наперед. Закашлял отрок ясноглазый, он обязательно умрет. Летит листва, садится солнце, бегут года и поезда. Он обязательно вернется, он не вернется никогда. Насест водится с шелухою, худеет мелочная клеть. Коснешься же зеркала рукою, и как-то не о чем жалеть. Манят загадочные дали, орбиты ласточек и крыш, но стерлись мелкие детали, и ты уверенно стоишь, стучишь, ломаешься, хвораешь и обязательно умрешь. Когда бояться начинаешь, бояться вдруг перестаешь.